Рады приветствовать вас в Киеве. С каким настроением приехали к нам сегодня? И как вообще у вас, какие у вас планы, перспективы на финальном этапе? Спасибо, то, что нас пригласили. Однозначно одно хочу сказать. Мы представляем город Житомир, 14 школа. Замечательный турнир, который сегодняшний день проводит ассоциация футзала Украины в лице Вадима Каганова огромную, большую благодарность от нашего города, от футбольной команды, от нашей большой благодарности, что такое действительно турнир проводят. Дети приехали однозначно за победой, и дети себе нормально чувствуют, условия замечательные, спортзал на самом деле организаторы в высшем уровне организовали этот турнир. Как вы с ним сыграли, какие у вас уже есть мы результаты? Мы сыграли первая игра у нас была, мы играли с городом Иван Франковск, 51-я школа, мы выиграли 6-1. А вторая игра, красивая команда, на самом деле хорошая команда, которая приехала, Черни, Чернигов, да, по-моему? спортлидер а, Хмельницкий, и мы выиграли 6-0. И дети себе нормально, ну, очень... Талантливые дети, на самом деле, Хмельниц очень талантливые дети. Ну, сегодня поближе, сильнейший. Ну, уже планы на будущее, давайте построим, в следующем году участвуем. В школьной... Однозначно, однозначно, потому что в нашей школе есть спорткласс, который, на самом деле, организовали, именно спорткласс, который сегодня, на самом деле, все дети 2003 года. В одном классе учатся все дети, талантливые дети. И мы все участвуем в таких турнирах по футзалу, футболу. Ездим в заграничные поездки, турниры, международные турниры ездим. И тем более наших как я отец говорю, однозначно наш тренер и учитель заслуживает Украине. И огромное спасибо такому человеку, который наших детей тренирует.